Останнім часом киянам щастить цікаві виставки експозиції Біїнали, а тепер ще й парк дивовижної скульптури. Сучасне мистецтво це свобода. Нам давно вже треба переформатувати свідомість і почати частіше звертатися до прекрасного. Тим паче, що це приємне та корисне задоволення. А можливості останнім часом організують вдосталь. На цей раз міжнародний фестиваль сучасної скульптури. Идея возникла давно. У нас, в принципе, отсутствует так, как таковой институт современной скульптуры. Мы видим то, что происходит в украинских городах, когда, в принципе, нет такого понятия как современная скульптура. Поэтому именно такой вот формат уникальный получился, когда мы с одной стороны привезли несколько, совместно с Йоршевским парком, привезли несколько Работ уже всемирно известных скульпторов, в принципе, чтобы показать людям, показать э, украинской аудитории, показать, может быть, молодым авторам, чтобы они могли соприкоснуться с тем, они это, возможно, видели на картинках, но когда ты это видишь живую, немножко другая история. Арт-сити вы решила прогуляться по ботанічному саду, та роздивитися, что сами организаторы киевского скульптурного проекта привезли, та дізнатися для вас информацию про великие формы парковой и міської скульптуры. Подшеный Что определяет хорошую садово-парковую или же городскую скульптуру? Ведь у нас ее в Украине достаточно мало в городе. Много скульптуры, но мало хорошей. В первую очередь, если говорить про скульптуру, вот, неважно садово-парковую или э, городская, это все э, работа и скульптура для публичного пространства, mm -hmm. и она должна быть вписана в контекст, должна быть вписана в то место, в котором а, она находится. То есть и эстетические точки зрения, и с точки зрения идеи и мысли, да, она должна быть связана с этим местом, она должна в нем работать, она не должна мешать ни в коем случае, должна его дополнять. Ты вот, знаете, очень просто, вот если ты ставишь скульптуру, потом ее убираешь, ты понимаешь, что ну, без этого вот, место, ну, вот потеряла. З декількох сотень заявок на участь з України, Австралії, Великобританії, Нідерландів, Польщі та Росії до основного проекту фестивалю організатори відібрали лише 15 найкращих учасників, які боротимуться за перше місце. Сейчас очень много искусственных арт-критиків осуждают вот, молодых начинающих скульпторів, даже тех, которые там более-менее устоялись, в том, что у них не хватает школы, они не тянут, они не чувствуют материал, не чувствуют форму, пространство. Ваше мнение? Старшее поколение всегда недовольно младшим, это нормально. Старшее, может, в чем-то тоже уже не тянет. Конечно, не хватает школы. Конечно, та школа, которая есть сейчас в, в Украине, она не соответствует тем методология очень сильно поменялась, в принципе, в мире учатся по-другому. Одна из наших целей создать возможности, да, вот, чтобы они, по крайней мере, думать начали по-другому, и чтобы у них появилась возможность mm -hmm. практики. С приводу практики, интересная идея. Специальным призом от партнера фестивалю, а самый Yorkshire Скалпчер Парк, будет навчання у провидных скульпторов Англии. В чем разница, на ваш взгляд, между скульптурой в Украине и даже мышлением здесь и, допустим, Англии? По-другому относится к тому, что такое публичная скульптура, какая ее функция, какая ее роль, другое отношение публики, другое отношение вла... городских властей. Ну, ситуация меняется, и наша, опять же, таки, нам кажется, что одна из наших задач была показать какой-то другой уровень, другой подход к этому вопросу. Что является идеологией в скульптуре как в виде искусства в 21 веке среди украинских художников? Свобода абсолютная. Вот мы наконец-то даем возможность людям не думать ни про какую идеологию, просто давать возможность а, а, делать то, что они чувствуют. Украинские художники и справді сповнені цікавих різноманітних идей щодо сучасної скульптури і знаходять своє натхнення у мифологии, философии, суспільстві чи безпосередньо у природі. Важно то, как она находится, взаимодействует с, вот, с этим же окружающим пространством. И в данном случае э, сама концепция покраски, скульптуры, она сделана таким образом, чтобы эта структура, она тонкими нитями, она выходила из травы, как бы вот органично произрастая из нее. Это проект, такой один из наименовитальнейших тут, я бы сказала. Как называется проект? А це назва «Роза вітрів». для мене. Це є динаміка розвитку. Розвиток нашої країни дуже динамічний, дуже стрімкий, дуже неоднозначний. І от я це теж бачу в ній і, і закладав в ній. скільки скульпторів, стільки ж різних шляхів відтворення життя. В одних роботах життя рефлексує, в інших помирає. Деякі створені дарувати радість, інші примушують медитувати та прислухатися до самих себе. Цікавою частиною фестивалю сучасної скульптури є спеціальний проект, в рамках якого вперше в Україні свої роботи експонують всесвітньо відомі скульптори, такі як Єва Ротшельд, Цзяньго та інші. Це один з всемірної відомих китайських скульпторів Цзяньго. работы костюм Мао такой символ эпохи определенной в Китае. И что интересно, они полые внутри. И полые они внутри не просто так, а это символ того, что идеи Мао были пустыми. Это некий каркас того, что вот вас загоняют в рамки, в рамки униформы, в эстетические рамки, в идеологические рамки. Жалом пленцы Это одна из работ серии Дом знаний. Данная работа сделана из латинских букв. Еще в серии есть работы, выполненные из кириллицы, есть из китайских иероглифов, есть даже работа из нот. Почему такие символы? Символы того, что переживание с детства, что буквы, слова, буквы, когда ты говоришь, как система, которые вместе складываются в какую-то систему знаний, в систему коммуникации, вот их произносишь слово, произносишь какие-то буквы, слова, и их невозможно зафиксировать. Да, вот они вроде значат что-то, но их нельзя потрогать. Когда вы на нее смотрите, она на самом деле достаточно э, массивная. Это 8 метров, это около 6 тонн веса. Это всего лишь сантиметр толщина а, букв но при этом она невероятно легкая. Каким образом, вы считаете, можно сделать такой парк на постоянной основе в Украине? В Киеве э, сейчас не та ситуация, чтобы покупать скульптуры современные, но тем не менее просто пример того, что они постепенно формируют некую экспозицию. Угу. Не одним вот там наскоком, да, а вот смотрят, пробуют, возможно, что-то из этих работ останется здесь. Я не знаю, честно говоря, мы еще вот еще три недели работы фестиваля, мы еще не определились с этим. Я думаю, що в принципі такой парк шансы всі шанси, бы очень інтересним. Тож мереші до ботанічного саду роздивлятися сучасну скульптуру, доки є така можливість. А ми надалі будемо тримати вас в курсі арт-подій.